закончил я наносить расцветку на борта лодки. Где-то я ее синхронизировал, вверх и борт, то есть продолжил рисунок. Где-то несимметрично сделал, но симметрии не добивался никакой. Листик вот пока так прикинул только, но в дальнейшем он вот займет это место здесь. Расцветку нанес пока на черновую, а вот все острые углы еще где-то помарочки какие-то, это все будет еще редактироваться. Все подделываю, чего. Так, задницу пока тоже еще не трогаю, потому что есть задумка делать кринолины. Еще не точно, но возможно, что будут кринолины.